Студенты Чувашского госуниверситета запустили вечернее ток-шоу. Формат его необычен. Передача транслируется с крыши ДК ЧГУ. А еще ребята принципиально выходят не в записи, а в прямом эфире, подключиться к которому можно в официальной студенческой группе ВКонтакте. Моя коллега Вероника Павлова расскажет, что подтолкнуло студентов к созданию ток-шоу и когда можно будет посмотреть следующий выпуск. «Среди крыш» – это название нового вечернего шоу, которое придумали студенты Чувашского госуниверситета. И действительно, название себя оправдало. Всю аппаратуру и мебель ребята перенесли на крышу ДК ЧГУ. Чтобы сделать по-настоящему фееричное шоу, ребята совсем не ищут легких путей. Но чтобы попасть на саму съемочную площадку, тоже приходится преодолевать кое-какие преграды. Но это того стоит. За месяцы самоизоляции у студентов накопилось много идей, которые требуют немедленного воплощения. Выпустить творческий пар в этом году на 102 дней не получилось. Выступление отменили из-за пандемии. Хотя она и явилась главным фактором, подтолкнувшим студентов к созданию своего собственного вечернего ток-шоу. Ребята подумали, если собрать зрителей в зале Дворца культуры нельзя, ничто не мешает объединиться в интернете. Тем более такой виртуальный зал может вместить сколько угодно людей, да и билеты на представление не нужны. Есть понимание, что люди устали, что молодежи очень хочется делать что-то веселое и каким-то образом выплескивать эмоции, энергию. Вот. И мы просто придумали сделать ток-шоу сначала. Потом появилась идея с тем, что мы можем сделать это на крыше, потому что надо держать социальную дистанцию. Вы можете обратить внимание, что мы за этим достаточно аккуратно следим. Мы все в масках, там стараются люди в расстоянии держать. Собрали ребят, которые просто хотят выступить, которые хотят о себе рассказать, которые хотят рассказать о том, что они сделали, какие проекты. И вот, они все здесь. Редактор проекта Артем Чебуков рассказывает, инструкции, как делать подобные передачи, к сожалению, нет. Поэтому ориентировались на собственные эмоции и ощущения. Благо, все нужное оборудование для выхода в прямой эфир во Дворце культуры имелось. Пришлось лишь докупить красный диван. Очень много людей, которые сидят дома, все-таки заботятся о своем здоровье и так далее. И поэтому эти эфир, вот этот, и много подобных эфиров, они созданы именно для того, чтобы вот как-то разнообразить свою жизнь, как-то увлечь себя чем-нибудь. Гости ток-шоу – это молодые и талантливые ребята, которые нашли в себя в спорте, музыке и волонтерстве. В большинстве своем это студенты и выпускники ЧГУ. Чтобы передача была динамичной, ее насытили различными рубриками. Возможность рассказать о себе предоставили и начинающим музыкантам города. Разработка проекта заняла больше месяца, рассказывают создатели ток-шоу. На съемочной площадке нет ни одного приглашенного человека. Ведущие, операторы, художники, графисты, режиссеры по звуку, монтажу. Все они прежде всего студенты госуниверситета. Весь опыт, от которого мы отталкиваемся, это интернет и метод пробы и ошибок. Я волнуюсь, причем, наверное, не меньше, чем операторы или ребята в кадре, потому что ответственность чувствуется. Я как активист говорю, мы сейчас, у меня очень много друзей-активистов, мы сейчас очень скучаем без мероприятий, и вот такой формат просто снимает тяжесть с души. Мне даже уже ребята написали ВКонтакте, в Инстаграме, то, что это очень круто, продолжайте в том же духе. В отличие от большинства телевизионных ток-шоу, выходящих в записи, студенты Чувашского госуниверситета общаются со зрителями в прямом эфире. Погода за окном не даст обмануть. Она в день запуска пилотного выпуска здорово подыграла ребятам. Испортить вечер пятницы, а именно тогда выходит шоу в эфир, не сможет и ненастье. От него можно всегда спрятаться под крышей Дворца культуры. Вероника Павлова, Виктор Степанов, Вести Чувашия.